Шевроле Лачете 2004 пропал свет дальний и ближний. Причина оказалась в этом разъеме за панелью приборов. Вот этот разъем спрятан там. Здесь просто соединяются вместе силовые провода. Типичная проблема для Шевроле Лачете тех годов 2004. Нужно просто спаять провода, которые соединены перемычками. И все будет нормально. Паяем провода по цветам и забываем об этой проблеме.